Я хотела бы продолжить вот, э, э, и уточнить некоторые вещи, которые сказал Валерий Юрьевич, чтобы вы как бы осмыслили, почему вот вопросы э, оказания первой помощи и обучения населения этим навыкам очень важны сейчас. И почему Европа, имея показатели смертности на дорогах, в разы меньше занимается этим? А у нас, к сожалению, государство не придает такого особого значения. Можно сказать, что такой всплеск интереса к этим вопросам сейчас обусловлен не так аварийностью на дорогах, которая у нас просто катастрофическая. Я могу озвучить вам цифры. Это цифры не Красного Креста, а данные МВД, департамента ГИ. За 20 лет независимости на дорогах мы потеряли 137 тысяч человек. Но это война. Да? 137 тысяч человек и более полумиллиона людей получили увечья разной степени. Поэтому э, на сегодня. Да, кроме этого, еще у нас есть проблема с сердечно-сосудистыми заболеваниями. И часто такие люди оказываются вот в беспомощном состоянии именно на улице. У нас есть проблемы с сельской медициной, поэтому э, вот весь этот комплекс проблем, которые есть, э, но ну, нам как бы сам Бог велел заниматься очень серьезно этим вопросом. Поэтому э, национ... э, Общество Красного Креста Украины, имея как бы вот обучение населения своей уставной деятельностью, последние три года э, очень активизировало в этом плане свою работу. Мы создали такую свою внутреннюю программу, рассчитанную на три года, по созданию сети обучающих центров Красного Креста. Мы очень хотели бы и рассчитываем, что государство проникнется и каким-то образом будет участвовать в этой программе, потому что, ну, кто интересуется этим вопросом, вы знаете, что существуют министерские приказы по Министерству здравоохранения, которые э, утверждают э, там программы. И э, говорят о том, что э, лечебные учреждения всех уровней и принадлежности различные, как государственные, так и частные, имеют право создавать такие учебные центры. А, На самом деле э, ретро-движение и Красный Крест очень близко, поскольку тут все понятно, да? Э ездите так, как эти люди, которые сохранили или отреставрировали автомобили, и будете жить долго и счастливо, и раздражили такие автомобили до этого времени. Это все понятно. Но мы копнем чуть-чуть глубже. Э -э колонны Красного Креста, которые были организованы императорскими российскими клубами в 1914 году, когда началась Первая мировая война, инициированы Вени великим князем Михаилом, было все для Красного Креста от автомобилистов Российской империи. Мало кто знает, что зимой 14-15 годов во Львове, в госпитале Красного Креста, инспектировал великий князь Михаил, который приехал не на поезде, не на санях, а на автомобиле, трофейном Ауди Альпенхаус. И он проехал всю дистанцию от Санкт-Петербурга до Львова и по фронтам проехался, в Перемешке был в частности, именно за рулем этого автомобиля. Это была зима, открытый спортивный автомобиль, есть фотографии. То есть мы видим, что Красный Крест, автомобили рядом. Причем здесь Львов. Львов старинный город, средневековый, сказочный. Автомобилизация которого началась еще в далеком 1897 году. Он всегда, видите ли, был неравнодушен каким-то новшеством техники, хоть он был и древний. Нефтепромышленник, молодой парень Казимиш Раджиловский, который начинал добывать нефть в Галиции, приобрел первый автомобиль Бенс Виктория. Он пользовался огромной популярностью у фотокорреспондентов первых девушек и боязнью собак и лошадей, которые были запряжены в экипаже. Но тем не менее он подвинул львовян и жителей Восточной Польши и Галиции на автомобилизацию. И пошло. Процесс пошел. Процесс нельзя было остановить. Кстати, известная балерина, оперная дива, певица Соломея Крушеницкая была первой львовской женщиной-автомобилисткой. А современный женский журнал «Наш украинский Fashion Drive», вот главный редактор сидит здесь в зале, скромно, тоже уделяет много внимания безопасности автомобильной, то есть тоже где-то близко к Красному Кресту и к женскому автомобильному движению.